Ford Mondeo 4. Приехал с жалобой на стук рулевой рейки. Вот что бывает, ведь снизу, когда сюда в ремонт автомобиля вмешиваются люди, понятия не имеющие о том, как крепится пыльник на рулевой тяге. Вот пластик. В итоге пыльник слетел. И вот во что превратился вал. Вот. В машине ездить практически невозможно. Дорогу не поймать. Вон как болтается тяга. То есть вал. Ну, с правой стороны почти то же самое, только там заводской хомут.